Привет всем! Вы на канале у Татьяны Инфо. В сегодняшнем видео вы узнаете, как можно вылечиться за один день от кашля. Для этого нам понадобится буквально один самый главный ингредиент – полынь. Но эта микстура предназначена только для взрослых. А почему для взрослых, я сейчас вам расскажу. Вам понадобится сухая полынь. Ее можно купить в любой аптеке, буквально за копейки. Дело в том, что если вы покупаете все лекарства от кашля, дорогие они или дешевые, действуют они одинаково. А эта микстура, которую вы приготовите в домашних условиях, натуральная и действенная. Для этой микстуры нам понадобится 2 столовых ложки с горкой полыни. Понадобится еще 1 столовая ложка меда, а также водка. Водки нам понадобится буквально 1 стакан, 200 грамм. А также нам еще понадобится пол-литровая баночка. Как же приготовить такую микстуру? Полынь положите в баночку, залейте ее водкой и поставьте на водяную баню на 20 минут. По прошествии 20 минут возьмите кастрюльку, банку с полынью и с водкой и поставьте в отдельное теплое место. Пускай остывает до комнатной температуры. Или можно просто оставить на ночь. Утром процедите вот эту всю микстурку и, конечно же, отправьте ее в холодильник. Такая микстура может храниться годами, она не портится. Как же принимать такую микстуру? Принимать такую микстуру нужно 4 раза в день с одинаковым интервалом. Заедать желательно фруктами. Утром 2 столовых ложки, днем по 1 столовой ложке и вечером тоже 2 столовых ложки. Не забывайте заедать фруктами. Такая микстура хорошо помогает при кашле и при бронхите. Если у вас начинается простуда, выпейте такую микстуру, вы болеть не будете. А если уже заболели, то за один день кашель проходит. Понравилось сегодняшнее видео, жмите лайк, делитесь с друзьями, пишите комментарии и до новых видео и до новых встреч. Пока-пока!